Ура, ура! Мы продолжаем наше путешествие по регионам севера Фудзяни в поисках белого чая. Сегодня встали пораньше, выдвинулись. Сейчас находимся в маленькой деревушке, которая считается такой одним из центров вообще производства. Это все регионы Джанхэ, Фунси, Тиян, это все не так далеко от Уишань, но в целом в этом районе, скажем. И здесь так неспешно катаемся, насколько нам позволяет время. Мы знакомимся с местными. Уже самое интересное, конечно, произошло вчера, когда я попробовал парочку сортов, которых вообще не пробовал. Но я думаю, что еще более интересное движение будет сейчас, потому что уже запаслись нужными контактами. Производство белого чая, пожалуй, самая такая трудоемкая стадия. Это именно перебор его вручную. То есть, как правило, всегда это производится вручную. Очень много. Я бывал на фабриках белого чая, и почти всегда вот это вот самое большое количество сотрудников в отделе сортировки листа. То есть отбирается какой-то крупный лист или там неудачно скрученный лист. Ну, как правило, такой флампиен тоже своего рода. Часто его не выбрасывают, часто его тоже оставляют для такого уже совсем низкосортного шоумея. Но в данном случае 10 раз спросил, говорю, а что вы тут делаете, то, что на полу? Это, говорит, мы сметаем, это не годится, потому что это и так дешевый шоумей, и там лист, который дает неприятный вкус, оттенок, мы его просто выбрасываем, полностью вручную сортируют. Здесь сразу несколько сортов, отдельные сорта они смешивают, некоторые сорта оставляют там, на одного производителя, вот, поэтому они оставляют какие-то партии, там, одного дня партия там такая. Это все зависит от пожеланий заказчика и от пожеланий самого владельца завода, то есть тут очень по-разному бывает. Бывает, что несколько дней подряд там сырье смешивается, бывает, что отдельно выделяют в отдельный сорт. Тут тоже подход может разниться, но обычно так, если погода очень сильно разная, например, в какой-то день чай гораздо, например, ароматнее, да, получился, то, конечно же, его не смешивают с чаем последующим, который, например, погода испортилась, и он, соответственно, будет в цене ниже. То есть очень часто смотрят даже именно здесь, смотрят не столько на время сбора, например, там, 30-минный чай или после 30-минный, а насколько была хорошая погода в это время. Потому что даже если чай собирался там второй или третий сбор, но при этом погода была гораздо лучше, чай получился ароматнее, то он ценится гораздо выше. Вот, этот фактор гораздо важнее, это исключительно практический подход. Не то, что там чай ранний или поздний, а насколько он ароматный и вкусный. Вот в этом помещении делается стадия идеал. Здесь совсем видно абсолютно другие объемы, не то, что мы были вот вчера на маленькой фабричке. И автоматизированная линия, то есть происходит финальная сушка происходит машинным образом. В идеал делается не как вот традиционным образом 3 дня, а по сокращенному этапу. Соответственно, и цена на чай другая, поэтому соотношение цена-качество, считаю, очень достойное на этом производстве. То есть мы никогда не выделяем там, мы там только берем с больших заводов или только с малых. Просто везде есть свои плюсы и минусы. В данном случае здесь за счет большого объема получается очень разумная цена на чай, и поэтому мы тоже, естественно, с ними сотрудничаем. А здесь автоматизированный полностью цех в идеал, то есть тут есть компьютерное управление, где настраивается температура, настраивается влажность, время, и при этом, конечно, тоже вручную контролируется, потому что настройки для каждой партии могут меняться в зависимости от того, какое именно сырье поступило. Размер того цеха, который занимает несколько сот квадратных метров, можно оценить объем производства. На самом деле, раньше я тоже очень сильно грешил тем, что говорил, ну, там мы больше работаем с маленькими заводами, потому что маленькие заводы, они там лучше по тем или иным параметрам. Это ни в коем случае не отменяет факта, что действительно бывает часто на мелких производствах возможность более внимательно подойти к какому-то там редкому сырью или авторскому продукту. Но это ни в коем случае не отвергает факта, то, что когда объем производства больше, в том числе больше контроля качества, безусловно, потому что потерять там 5 килограмм или потерять 5 тонн – большая разница. Но, кроме того, еще есть возможность держать разумную цену, и кроме того, есть возможность, собственно, и опять-таки иметь какой-то объем и какое-то хранение, то есть тот же выдержанный чай редко можно найти на каком-то маленьком заводе, как правило, там нету столько денег, чтобы хранить его, они его продают. То есть много, в принципе, факторов, которые говорят о том, что, о чем я всегда люблю говорить, то, что свои плюсы, свои минусы у каждого производства, у каждого завода. Тут очень важно, чтобы именно подход самого владельца завода был, скажем так, ориентирован на качество. Ориентирован не то, что там быстрее сейчас мы тут что-нибудь сделаем, продадим и хватит. Мне очень понравился владелец этого завода, я думаю, что тоже будем обязательно работать. Вот приятное знакомство было. И как бы, его главный подход, то, что я стараюсь качество. У меня вот цена-качество, у меня это очень такой вот важный критерий, и он самый главный. В общем-то, это настолько отвечает именно нашему запросу, что я думаю, тоже
будет у нас, собственно, такой вот хороший источник достаточно бюджетного белого чая, но при этом вкусного, соответствующего нашему главному критерию цена-качество. Ну что, привет, друзья. Сейчас мы находимся на довольно большом заводе по производству белого чая. Надо сотрудничать со всеми. То есть вчера мы были на очень маленьком таком фермерском заводе, где работает 2-3 человека. Сегодня на огромном предприятии, где там сотни человек работают. И тоже пробуем чай. Тоже убедились в том, что чай этого года чуть послабее, чем прошлого. Попробовали уже несколько шоумеев в профессиональном дегустаторском центре. Вот. А сейчас у меня будет 2 Байхау Инжения прошлогодние и этого года, 2 Баймудания прошлогодние и этого года. Сейчас буду их сравнивать, пробовать, и мы подегустируем, качество оценим. Это будет интересно, потому что наиболее репрезентативно. То есть, когда 2 разных урожая, во-первых, можно посмотреть, какое качество в целом у фабрики, как оно меняется от года к году, посмотреть, насколько различия было в погоде, потому что в этом году я на это хочу отдельно обратить внимание. Мне об этом говорило уже несколько человек, что в этом году что-то не так с погодой. Поэтому сейчас сравним. У нас будет 2 Мудань Ван, то есть это белый пион, сорт с большим количеством почек, то есть там мало листа, почек даже больше, чем в листе. Сейчас продегустируем внимательно. 2 сорта. У нас получится 4 сорта. 2 Баймудания, 2 Байхау Инжения. Водичка вскипела, и мы сейчас продегустируем. Интересно то, что директор фабрики, фабрика крупная, как вы видите, даже по этому столу. Он сказал, что он за всю историю своей работы, я думаю, это явно больше лет 15, как крупный производитель, а до этого, так понимаю, он еще тоже занимался. Он встречал 3 иностранцев. Вот один это был голландец, путешественник, второй это была француженка, которая изучает чадао, как он сказал. Она училась в Шанхае. И третий он не помнит, кто это был. Это тоже достаточно интересно, насколько мы забрались далеко, что здесь вообще иностранцев в принципе не бывает. Наверное, такой разнобой в плане посуды. Все очень ароматные чаи, кстати. Даже этого года Инжень. Я так понимаю, что просто насчет погоды они жаловались, то, что после цимина погода была не очень. А предциминный чай в этом году вроде как неплохой. Пока первый пролив, обычно его не пьют. Я иногда, уже тоже рассказывал, пью чуть-чуть, прям совсем буквально почувствовать первую ноту. Но пока чай еще не раскрылся, вода была подостывшая. Сейчас вскипит новая вода и будем пробовать. Кстати, здесь вот, так как здесь... Ой, я на себя пролил воду. Пролил чай. Хотел вдохнуть аромат и забыл, что там остался чай. Да, здесь неподалеку находится Диньян, и там как раз делают вот такие вот тяньму пиалы, или как правильно называют в Китае, тяньджан. Я как-то снимал тоже производство этих пиал, завод, который находится в Исине, и там как раз мастер, который переехал в Исин из Диньян, основного производства, почему все сырье полностью привезено из Фудзяни, но он делает все в Исине, потому что там рынок сбыта больше. И тут тоже, так как недалеко, у них вот, пожалуйста, вся география посуды. Тэхуа, пожалуйста, фарфор. Там, да, это Лишанский, тоже сделан Тэхуа. Очень много можно увидеть у Янча, такой символ Дахунпао, красный листик. Здесь это такой трансформер. Это гайвань из этого зайчьего ворса, да, то есть знаменитый тоже и Деян, да, и Деньяна. Деян это у нас на севере Гуандуна, я часто путаю. Вчера с водителем едем по дороге, он такой: Деян, ты уверен, что мы туда успеем доехать? Я говорю, недалеко уже. Он такой, вообще-то туда ехать 800 километров. Я такой, я имел в виду, который рядом с Вышанью. Он говорит, да, Деян, выше Деян. Много тонкостей в китайском языке, которыми еще мне очень много лет учиться. У нас тут 97 градусов, я думаю, нам хватит. Сейчас на заднем фоне мой водитель, друг, обсуждает с владельцем завода особенности производства белого чая и его хранения, потому что он в этом не разбирается. Он сам с юга Фудзяни, из Джанчжоу, и там, естественно, никакого белого чая нет. И он тоже здесь первый раз. И поэтому он так это спрашивает самые простые вещи. А как вот так долго храните белый чай? Он еще не испортился и так далее. Все это сольем, чтобы чай не перестоял. Очень важно, я тоже на это обращал многократное внимание, когда в гайване завариваете, выливать до конца, все прям до капли, потому что если хоть чуть-чуть осталось чая, то это уже следующий пролив сделает неполноценным, либо он будет даже горчить, если много забыли слить. Очень ароматный, кстати, инжень. Неплохо. Это вот у меня инжень этого года. Он такой прям, вчера мы пили вот на ферме, он был пропеченный, тоже делают танбэй, а это нет, это такой чинчан инжень.
второй выдержанный. Оба неплохие на самом деле. Те, кто любит свежесть, понравится этот, потому что он прям такой зелененький даже чуть-чуть. А второй уже прям имеет нотки, ну, не чинвей, не лау, ничего такого, а именно такой вот цветочный, такой вот сухоцвет немного. Вот этот баймудан у нас получается тоже свежий этого года. Этот баймудан у нас прошлого года. Аромат, кстати, не очень сильный, но то ли потому, что Гундабай такой. Байхау Дженни очень неплохой этого года, мне прям нравится. Прошлогодний тоже неплохо, надо посмотреть, какая цена будет. Вот, исходя из этого будем думать, надо нам его или нет. Сейчас сделаем еще один проливчик. Сейчас с директором завода, очень приятный, кстати, мужчина, тоже, когда ходили наверх в комнату, дегустировали там чай. Он сначала говорит, ну что, давайте, может, профессионально в тестерскую сходим. Там у них все оборудовано, комната, все отлично. И что-то попили. Он говорит, ну так же, говорит, не очень вкусно. Я говорю, ну да, говорит, так, в принципе. Я говорит, вообще, говорит, так чай пить не люблю. Я говорю, ну, говорит, когда, если кому-то надо, мы так дегустируем, это профессионально, но я сам всегда только из Гавани дегустирую. Я говорю, как я вас понимаю. Вот, на самом деле, для сравнения чая, такое профессиональное заваривание, каппинг такой чайный, да, тестинг, он тоже хорош, когда нужно очень много сортов сравнить. И на самом деле еще что интересно, то что даже не очень сильно разбирающийся человек вот при таком заваривании быстро очень найдет какие-то плюсы и минусы чая. Если что-то в нем плохое, он тоже сразу выступает, потому что ты берешь прям вот, ну, все одинаковая посуда. В данном случае мы брали 4 тоже чая. У нас там был шоумей, мудань, еще один мудань и еще один мудань. 3 мудань, 1 шоумей, да. И весь чай был прошлогодний. И все четко, 5 грамм, 3 минуты, настаивание, то есть никаких проливов. Да, тоже там 3 чая мне понравилось, 1 чай нет, но потом еще тоже посмотрим, какая будет цена на него. И мне показалось, что все равно как-то слишком терпковатый вкус для белого чая. Белый чай так тестировать, конечно, можно, и так тестируют, но, ну, на мой личный субъективный взгляд, Гавань лучше раскрывает, и лучше можно определить именно аромат, прежде всего. То есть, ну, хотя аромат, может, даже еще не так важен, а вот именно вкус, конечно, при таком однократном заваривании отчасти теряется. То есть вот такие высокие чаи, как Байхау Дженни или там Мудань Ван, их уже мы решили так не дегустировать, решили в Гавань попить. Что я люблю в белом чае, его можно пить много, и тебе ничего с него не будет. То есть он как бы, естественно, там в нем есть все, особенно в Байхау Дженни, все-таки это почки. Но за счет общей мягкости вкуса он как бы как-то вот тебя очень плавно поднимает то состояние, и нежность вот эта вот, она, нет этой грубости воздействия сильного, там, как у пуэра или еще чаев таких сильно ферментированных, когда ты прям много выпьешь, и тебя прям аж трясет. Это, ну, к сожалению, издержки работы. Мне такое бывает. В последнее время стараюсь просто, если сильно крепкий чай, я тоже сплевываю, там, либо не допиваю до конца. Так, сейчас мы, пожалуй, сделаем следующий пролив, и я думаю, он станет последним, потому что в целом с чаем все понятно. Люблю так начинать утро. Мы еще на самом деле даже не успели позавтракать, но вот я говорю, если это был бы какой-нибудь шен, то мы бы уже не смогли бы сейчас пить чай дальше, пришлось бы срочно бежать есть. Белый же чай, он дает какую-то вот эту легкость, которая необходима для того, чтобы проснуться, но и при этом не обалдеть от количества выпитого. Сейчас, получается, уже 8 сортов пропили. Кстати, рассказывал он тоже владелец завода историю про то, как он в 2004 году для компании Тиньфу, которая как раз мы тут заезжали в их магазин посмотреть, отправлял чай в Россию, но с тех пор не отправлял. Отправлял 300 дзиней, ну то есть 150 килограмм. Так про себя посмеялся, такой думаю, что-то как-то мало, несерьезно. Китайские компании в России пока не умеют чайный бизнес делать. Мой вердикт следующий. Чай очень неплохо. И причем сейчас у нас, по-моему, 5-й пролив или 4-й, я уже сбился со счета немного. Вкус не уходит, а наоборот только начинает выходить. Все хорошие чаи, все очень неплохие. Ну, конечно, их хорошее сейчас у меня сформируется в понимании, сколько они стоят, я пока не спрашивал.
Последний пролив. Я думаю, сейчас мы определимся с чаем. Я, в общем, тоже определюсь. Сейчас сравним по цене и качеству и выберем что-нибудь из этого. Как минимум, я хочу свежий Байхау Инжэнь. Прошлогодний надо посмотреть. И очень хочу вот этот Баймудань. Прошлогодний он очень хорош. Этот тоже неплохо, но прошлогодний действительно немножко более богатый. Но на самом деле тут вопрос вкуса, потому что если кто-то очень любит свежесть, то этот тоже отнюдь не самый плохой. То есть вкусный, приятная свежесть. Но в прошлом году мы пили получше. Ну и еще, конечно, есть с чем сравнить. То есть это не последняя фабрика, где мы будем. И еще у меня пробники есть от наших постоянных ребят, с кем мы работаем. В этом году я сейчас к ним не поеду. Они мне отправили пробники. Получу, заберу на юге Фудзяне. Сейчас, когда вернемся. Да, на этом пока завершим дегустацию. Пойдем еще сейчас пообщаемся с владельцем фабрики. А вот так выглядит правильный склад байча. В принципе, любой чайный правильный склад должен выглядеть примерно так. Поддон. Коробки не слишком высоким слоем, то есть, как бы, что, во-первых, доступ, во-вторых, между коробками везде небольшое расстояние, чтобы немножко шел воздух, то есть их никто не утрамбовывает. Потом такой полумрак, то есть тут, в принципе, свет, это мы сейчас включили свет, обычно здесь немножко темно. Окна, в случае необходимости, они открываются, что немножко вентилирует помещение, но обычно они закрыты. Здесь основная проблема большая – это влажность, потому что вообще в Фудзяне провинция достаточно влажная, особенно в горах, туманов много и так далее. И поэтому основная задача – это обеспечить здесь, чтобы было сухо, но при этом вентилируемо, и при этом не слишком много света, вот, ну и самое главное, да, немного влажности. Вот такой складик, сразу по нему видно объем производства, потому что это только первый этаж, и еще второй. Вернется директору, куда-то ушел, хочу попробовать еще, наверное, у него есть лао-чай, думаю, 100% у него есть лао-чай. Это сейчас все делают, выдерживают и так далее. Вот такой вот складик белого чая. Я думаю, здесь в основном, здесь написано, что это Каодзи Баймудань, высокосортный белый пион. Но я думаю, тут на самом деле так коробки все одинаковые, может где-то разные сорта белого пиона, Шоумэй, Гунмэй, может быть где-то и Байхау Инжэнь тоже тут есть. Вот. Но Байхау Инжэнь в последнее время очень сильно не спрос, обычно он долго его не хранят, он уходит быстро. Ну вот можно видеть разницу, как мы вчера были на фабрике, где у них там весь склад это там 15 коробок, вот, а тут несколько тысяч коробок. Ну что, сейчас мы в доме у местного коллекционера белого чая. Это вообще находка, конечно. Нас познакомила местная девушка. Его бы не нашли бы никогда в жизни, если бы не знакомство тут одно полезное, которое нас случайно всплыло. У человека несколько десятков сортов разного выдержанного белого чая и молодого, и выдержанного разного. Сейчас он пьет, например, Хуаншань Ечха. Это местная гора, Хуаншань, как желтая гора, другой Хуан. Такая же, кстати, как в Юннане. У нас есть такой тоже пуэр. Дикорастущий белый чай, который сделан по технологии Байхау Инжэнь, но при этом он как бы мощный, он очень, и очень сладкий, не похож на Байхау Инжэнь. Поэтому у нас еще другой инжэнь. На самом деле сортов у него такая куча, что я чувствую, мы сейчас на какое-то время тут задержимся. Сейчас будем пробовать еще инжэни, которые у него есть. Дикорастущий чай, у него осталось всего полкоробки, где-то примерно 5 килограмм этого чая, ну и всего было там килограмм 20. То есть там 40 зелени. Это, считать, даже много. Внешний вид чая, такая почка к почке. Маленькие почки такие. Вот, например, сейчас рядом Байхау Инжэнь, он такой достаточно большая почка ворсистая. Кстати, вот этот внешний вид у этого Байхау, наверное, даже лучше, чем то, что мы были на большой фабрике только что. Вот у него поинтереснее продукт. Погружаемся плавно в местность, изучаем. То есть очень разные люди с разным чаем. У него есть и Шоумэй обычный самый, то есть выдержанный лао-байча, и Мудань, Байхау Инжэнь, какие-то дикорастущие сорта, и выдержанные, свежие, все. Он и сам производит, еще и при этом собирает какие-то самые интересные продукты, понемножечку тоже продает. Вот это, конечно, для нас такая находка дня, я думаю. К сожалению, нет у него посуды правильной, поэтому завариваем очень просто. О, такой зелененький прям Байхау, не сильно ферментированный. Очень простому завариваем, у него нет посуды особой, такой он крайне простой мужичок, но чай у него просто бомба вообще, то есть и Байхау Инжэнь мы сейчас пьем, и Мудань, все просто какой-то огонь. Ну, старой гвардии человек, который любит вкус в
чая, а не какие-то там прочие составляющие. 我做茶叶做了差不多30年了，30年。 30 лет чай делать. Вот это мы сейчас обсуждаем, что у него вот какой чай не попьем, каждый вызывает восторг, и это прям, ну, не часто, я скажу, что часто пьешь чай, ну, какой-то понравится, какой-то нет. Сейчас на фабрике мы были, там, ну, 8 сортов попили, там, 5-4 сорта понравилось, там, типа того. Тут же просто какой-то восторг. И причем вкус, ну, невероятный у всех чаев. Вот сейчас я допиваю Байхао Джень, прям сладость какая-то в послевкусии, ну, просто космический продукт. Говорим сейчас про первый чай, вот дикорастущий. Фуандаба называется сорт, но он не уверен. Это вот который дикорастущий чай мы первый пьем. Это как, не знаю, с чем можно сравнить. Это когда ты идешь такой, и у тебя бриллиант лежит среди горы не бриллиантового содержания. Он говорит, что этот чай вот собирает, который мы первый пьем, примерно 2 ляня, то есть примерно 100 грамм в день готового чая, это человек один собирает. То есть для того, чтобы сделать даже один день, это нужно 5 человек, чтобы целый день работало. Высокие кусты, высоко в горах отсюда, и там заброшенные дома. И в заброшенных домах там остались кусты, которые долгое время за ними не ухаживали, но они называют их дикими. На самом деле их когда-то посадили, но это было 20, 30, 40, 50 лет назад. Там они как бы высоченные такие, там по 3-4 метра. Очень интересно. После хорошего чая всегда идет такая легкая отрыжка. Это считается показателем правильного чая для многих сортов. Для белого чая я заметил прямо, я вот тут сижу, и у меня постоянно это замечательное свойство проявляется. Сейчас мы пьем, я уже сбился со счета, по-моему, 8-й сорт. Это вот такой вот блинчик баймуданя. Причем баймуданя очень хорошего, то есть это муданьван. Очень много почек. Вот где-то чай получается примерно 7-8-летней выдержки. Вот такой же лаобайчха. Вот, он прям очень вкусный. То, что нужно. Ну, сегодняшним днем я доволен, очень доволен. Мы посетили парочку фабрик еще. Одна фабрика большая, другая фабрика маленькая. Маленькая, вот. Это, по сути, коллекционер, еще с некой опцией производства чая. Очень хороший мужчина и с крайне прекраснейшим просто чаем. Я не знаю, я давно только белого чая не пил, но бывают такие случаи, когда, в общем-то, та же... ну все, мы все нашли, да. Мы все, у нас все есть. Вот, мы, конечно, сейчас еще навестим, наверное, парочку других заводов, но, по сути, мы все нашли, все, что нам надо. Мы сейчас зайдем в Тиян, посмотрим всякие разные керамические дела, может быть, еще что-то. А завтра уже, наверное, будем возвращаться на юг Фудзяни, вот, с полным багажом новых знаний о белом чае, нового чая, замечательного просто Байхао Дженя, баймудани, шаумай, все найдено. Все найдено. Все, что нужно. Теперь у нас есть замечательнейшее обновление коллекции. Вот. Люблю нашу работу, конечно, очень приятно. Особенно, когда все так гладко складывается, потому что так гладко складывается далеко не всегда. Бывает, ездишь, ничего нет, а тут так быстро мы за пару дней управились, в общем-то. Естественно, с предварительными наводками, но все равно. Как-то так. Замечательная погода, солнышко, север Фудзяни, все хорошо. Вообще надо сказать, что Дзиян – это родина чая Шуйсянь. То есть, в общем-то, отсюда пошел Шуйсянь, и он появился здесь до того, как он появился в Вэйшань. В Вэйшане где-то лет 50, а здесь, в общем-то, его родина. Вот сейчас мы приехали на один из заводов в окрестностях Дзияна, где Деньерна, да, прошу прощения, постоянно путаю с Дзияном, который на севере Гуандуна. Да, вот в Деньяне здесь, значит, родина Шуйсяня, и на один из заводов, который, собственно, один из самых старых производителей здесь чая. Вероятно, владелец этого завода, с которым мы сейчас сидим, пьем чай, он сейчас нашел за Лао Чан, я попросил найти. Он уже в 3-м поколении производит чай. Вот, у них довольно-таки крупная компания, сотрудничает с некоторыми брендами известными китайскими, поставляет им сырье, в том числе экспортирует в Японию. Показал такую вот большую книженцию, вот, которая рассказывает историю вообще их района. Это очень меня тоже впечатлило.
то, что их ну, действительно очень много лет делают чай. Он сам с 88 года занимается производством чая, а так как занимался его отец и дед, его прадед. А интересно то, что здесь делают только шуйсянь. Я говорю, а что еще? Он говорит, нет, только шуйсянь. Я говорю, так, лаоча-то есть? Он говорит, мне сейчас принесет. Шуйсянь, кстати, очень хороший, мне очень понравился, но и видно, что действительно очень большой опыт производства. Сейчас будем пробовать дальше. Оказывается, у Вишань еще в 90-х годах назывался Чон Ань. В 90-е он приобрел какую-то известность. Как раз владелец завода сейчас нам рассказывал историю, как он ездил в Саньбу, продавал свои первые партии чая. Вот, тогда еще не было там таких объемов, большая часть все делалось здесь. А самое ценное, что нам пробничек вот этого 20-летнего шуйсяня, который мы сейчас пьем, подарили. Так что будет у меня еще один образец здесь этих наших эксклюзивных дегустаций. Такой очень нежный шуйсянь, не очень мощный. 5 лет назад он его делал каохо, запекал. Очень неплохой лаоча, но, кстати, непривычно мягкий. Он не такой мощный, не такой плотный вкус у него. Ну, шуйсянь, в общем, шуйсянь, да, очень неплохо. В общем, по забавным течению обстоятельств, после того, как мы в Зияне тут поехали, искали гостиницу, заехали в ближайший Джень, где делают, собственно, тендан, то есть вот самые древние пиалы, которых тут очень много, вот, например, еще династии Сун, пиалы установлены. Тут их очень много. Нам по сунской традиции заварили лао-бай чай в большой пиале. Вот, прямо вот так вот. Чай непосредственно в пиалу. Сейчас попробуем. Вот, очень приятно встретить шикарный микромагазин. Все такое стильное, старое дерево, все как мы любим. Вот, искали гостиницу на самом деле. И такие у них спрашивают, что сейчас давай заходи, чай попьем, потом гостиницу зайду. Я говорю, ну ладно, давай. Очень атмосферно, приятно. Вот, и обязательно есть микроскоп, чтобы разглядывать переливы красоты на пиалах. Сейчас будем разглядывать. Нам показывают супер новую технологию, когда прям на телефон можно прикрепить микроскоп и можно разглядывать супер невероятную золотую глазурь. А это залеченный золотой шов, вот тоже вот пиала. Можно увидеть, насколько потрясающая глазурь. Сегодня у нас, конечно, день просто какой-то шедевральный. В общем, вот лавочка, когда мы заходили, тут мужчина коллекционирует старые сунские чашки, ну, собственно, их продает. Вообще интересная штука, про которую давно хотел рассказать. Как, в общем, они обходятся чашками, которые еще остались здесь. Какие-то какие-то чуть позже, какие-то чуть раньше. Как правило, это такие слипшиеся старые куски, которые остались от обжига, которые выбросили как брак. Сейчас же все это раскапывают, всячески обрабатывают. Вот, например, слипшаяся тоже чашка, были края все обколоты, ее обточили. Нашли другую, которая была деформирована во время обжига, тоже была забракована, внутри точили слипшиеся части и сделали такую самодельную гайлу. Вот, причем здесь вырезали цветок. Потом вот здесь тоже кинцуги залечено золотом. Тоже очень интересная пиала. Здесь как бы все виды вообще глазури вместе. То есть вот и золотая вот эта глазурь знаменитая, и тума, вот зайчий ворс. Какие-то еще просто видно, что ну, во время обжига это явно был брак, то есть глазурь пузырилась, да, но сейчас это как это антиквариат. Этот антиквариат всячески дорабатывают, чтобы можно было использовать, и получается, что каждый предмет он как бы уникальный. И, в принципе, кстати, они не скажут, что безумно дорогие, потому что их очень много. Буквально где-то там лет 10 назад они вообще ничего не стоили. То есть сейчас там стоит ну, 1000, 2, 5, 10 тысяч юаней. Это как бы в зависимости от, скажем так, пожеланий продавца. Вот. И бывает, что можно даже самому найти, полазить по старым печам, слипшиеся куски, самому что-то отреставрировать. Ну, потому что этих пиал очень много было сделано. То есть это как раз тот самый антиквариат, которого очень много. Вот, это тоже сделали такую самодельную гайлань из расплывшейся пиалы. Здесь тоже видно, что был дефект. Вот. Здесь явно залили лаком, я понимаю. То есть во время явно, что это все было подремонтировано. Вот, либо глиной, либо лаком. Вот, и получилась такая вот своеобразная гайлань. Тоже гайлань. Вот. Такой изобретательный довольно хозяин лавочки. Он придумал делать, здесь он приклеил тоже, так понимаю, при помощи клея, которым делают кинцуги, хотя нет, может вообще какой-то просто клей, точнее, приделал крышечку к деформировавшейся пиале, которая затекла глазурь. Потом здесь все тоже залечено лаками уси. Такая пиала выбрана в качестве самого тела гайлани. Вот тоже такая гайлань. Это тоже спузырившаяся
пиал. Это, кстати, вообще не отремонтированный, вот она только была отколота. Здесь сколот край, здесь тоже спузырилась глазурь. То есть просто раньше, когда пиалы делали, вот эти все отбраковавшиеся, слипшиеся пиалы, их просто все выбрасывали в отвалы. И эти отвалы, так как они за столетия накопилось их просто огромнейшее количество, до сих пор продолжают раскапывать, их очень много. И самое интересное, что всем этим пиалам 500, 700, 800 лет. Ну, то есть это такой реально живой антиквариат, но при этом его очень много здесь. То есть по-прежнему этих магазинов нет, где можно такие пиалы найти много. Есть те, которые мне реально нравятся, они стоят там реально за десятки тысяч юаней. И их, конечно, если я пока не приобретал, как-то вот дзендержинские больше мне нравятся изделия. Вот. Хотя в этих сумчатых пиалах тоже есть некая прелесть, особенно в больших. Сейчас я покажу поближе пиалы, которые мы пили, которые мы разглядывали. Когда раньше большей частью пили из этих больших пиал. Очень интересно то, что да, сумская традиция забрасывать чай непосредственно сюда. Если впервые в Китае это сейчас увидел, не здесь, они говорят, что вот у нас тут раньше так пили чай. Лао Байча, старый байхаунджи, такой пиал очень вкусный. Еще обратил внимание мне хозяин лавочки, говорит, смотри, говорит, какой краешек живой у этой керамики. Сколько сейчас современные пиалы тоже делают, день очень хороший. Ну вот невозможно сравниться именно вот с этим вот ощущением старой глазури. То есть сделать такую новую пиалу просто невозможно. Что интересно, то что каждый предмет это такой уникальный антиквариат, такого просто больше нет. Здесь тоже залечено кинцуги, вот, потрясающая глазурь, которая под микроскопом вся просто в золоте. Из таких вот развалов, собственно, достают эти самые пиалы. Называется это чаншен, то есть черепки, по сути, черепки. А вот во время обжига, то, что был какой-то брак, вот, собственно, так все это и валяется. Какие-то пиалы, которые, например, слиплись, но были не целые, их, собственно, достают из этой глины, от них буравчиком, значит, отделяют слипшиеся части, зарабатывают и делают пиалочку, которая выглядит как целая. Здесь тоже удин, то есть черное золото. Это такой тип глазурования. И вот эта вот самая пиалочка, она сохранилась только маленькую часть. Это подарочек подарили, такой черепочек. Вот, здесь вот целая гора. Сейчас уже почти все это раскопали. А вот здесь можно увидеть, как, собственно, вот эта форма для обжига. То есть клали внутрь пиалу и закрывали, да, чтобы она обожглась. Но тут видно, что она просто прилипла во время обжига. Достать ее никак. Обычно такое просто, ну, аккуратно распиливают, достают пиалу, потом ее цепляют и дорабатывают, залечивают трещины при помощи кинцуги, ну и прочими всякими разными способами. Вот, и получается вот те самые предметы, которые только что показывал, что каждая пиала уникальна. Здесь она видно, что в древности это как бы не ценили, а ну все, вот стекла глазурь, вот, пожалуйста, она деформировалась, как бы все, мусор не нужно.